Национального художественного музея – это одна из самых древних историй нашего города, потому что это очень старинное здание, потому что раньше здесь была советская типография, а до этой типографии здесь была женская гимназия. И говорят, еще когда это здание было в женской гимназии, здесь уже обитал призрак, который пугал детей, а также работников. Но подробности мне неизвестны, потому что прошло слишком много лет. Но есть легенда о том, что когда это здание реконструировали в советское время, то что как будто бы само здание сопротивлялось этому ремонту, и во время этих работ происходило очень много несчастных случаев. А также в наши дни, когда здесь уже был Национальный художественный музей, здесь ночные охранники, они жаловались на то, что в здании постоянно ночью кто-то ходит, неоднократно. А когда здесь была выставка шаманских картин, то срабатывала сигнализация, и вообще было ощущение, то, что персонажи этих картин, они выходят оттуда. То есть это одно из самых необычных зданий на самом деле у нас в центре города. Поговаривали о том, что когда ночью люди ходили на обход, то им казалось, что картины за ними следят как живые, преследуют их глазами. На самом деле я знаю, что есть такая художественная техника, когда рисуют лицо и глаза под определенным углом. И тогда действительно создается ощущение, что портрет, он смотрит прямо на смотрящего, вне зависимости от того, в какой точке он находится. Просто благодаря темноте, тишине, одиночеству и так далее, это становится гораздо более заметно и действительно больше пугает. И это не единственная мистическая история нашего города.